Поднимайтесь поскорей. Рассчитайтесь по порядку. Приглашаем всех зверей на веселую зарядку. Упражнение началось. Ноги вместе, руки врозь. Раз, два, три, четыре. Ноги выше, руки шире. Кто придумать бы помог, если нет ни рук, ни ног, что поставить шире? Как к вопросу подойти? Ноги выше — это 3 или все 4? Всем занять свои места. Рассчитайтесь по порядку. Есть зарядка для хвоста. И для хобота зарядка. Пусть удали длинный хвост выгибается, как мост. Раз, два, три, четыре. Хобот выше, уши шире.